Где -то, где -то, где -то... Да, как нам сказали, что из-за обстрелов пожар случился в лесу, это все начало перекидываться на село. Поэтому тут так же само дом. Помимо того, что это, это село пострадало в 22 году от обстрелов. И в 24 году он майже сгорел. И люди остались без крыши над головой. Им нужна помощь, поэтому кто, кто хочет помочь семьям, у кого сгорели дома в Студенке, это же Харьковская область, да. Харьковская область, пишите либо Саше, либо Алене, либо Антону, я ссылки оставлю тут внизу, там так же самое ДК, все сгорело, поэтому мы поехали домой дальше. Просто по пути буквально свернули посмотреть всех этих людей, которые были здесь, их эвакуировали.